Для полноты жизни важно уметь видеть окружающую красоту и радоваться ей. Поэтому я всех приглашаю в арт-салон «Зимние пейзажи». Окутал иней серебристый ограду, ели и кусты, и две копны соломы близко прижались, словно две сестры. В избушке светятся оконца, дым из трубы идет столбом, за снежной пеленою солнце, и волшебство царит кругом. Река скорбит о бурном лете, и лодка спит на берегу. Прекрасно жить на белом свете, миг каждый в сердце берегу. Лови мгновение. Зима прекрасна тайной и волшебством. Сквозь ветви серебристые мы видим, залито солнце восходящим все кругом, и ни один пригорок не в обиде. Там вдалеке заснеженный лесок, чуть ближе домики, завязшие в сугробах. Он теремок, ни низок, ни высок. Лови момент, полюбоваться, чтобы. Лови мгновение белой красоты и радуйся, что ты живешь на свете, что в этом мире, в самом центре ты, восходит солнце для тебя и светит. Картина Коровина нас возвращает в далекий теперь 19 век, но также сюрпризами всех угощает зима, разбросав всюду радостно снег. Избушка стоит принакрытая снегом, на ветках деревьев снег ватой лежит, лошадка стоит утомленная бегом, березка от холода будто дрожит. А там за избушкой шикарная елка раскинула ветви зеленым шатром. Неровный забор видно в инее колком, а дальше дома стали дружно рядком. Васильев. Зима. Художник Васильев привносит в пейзажи лиричность и мудрость природы родной. На фоне прекрасном сюжет очень важен. Идет мальчик с бабушкой грустно домой. Сюжет продолжается мысленно снова. Возможно, остался внучок сиротой, и бабка ведет его в поисках крова заснеженной, брошенной зимней тропой. А солнце бросает последние блики, сверкающий иней нам радует глаз, но бедная пара, их грустные лики, печальную думу наводят на нас. Васнецов. Зимний сон. В лесу художник подсмотрел украдкой лесной природы тихий зимний сон. Вот кто-то проезжал здесь на лошадке, оставил санный след вдоль леса он. А елки и сосенки принакрылись пушистой снежной шалью с бахромой. Стволы в сугробы пышные зарылись, дремать им сладко, так морозную зимой. Но все же снится теплый сон про лето, когда от солнца жизнь их забурлит. Ну а пока пусть длится сказка эта, нас красотой и тайной удивит. Левитан. Зимний пейзаж с мельницей. Пленил ностальгией пейзаж Левитана. Как можно пройти мимо зимней красы? Вот старая мельница съежилась странно, тоскливо прижались друг к другу кусты. А речку пока еще льдом не сковала, легла темной лентой на белый ковер. Лес хмурый и грустный, здесь красок так мало, лишь блики от солнца нам радуют взор. И просень на небе холодном вещает, что тучи уйдут за чернеющий бор. Забытые мельницы тихо ветшает, коренится покошенный старый забор. Сумел передать нам красоты земные на зимней картине художник Грабарь. Грачи улетели, все гнезда пустые, а ветви березки украсил январь. Они, как подвески, игриво сверкают, звенят от затеи любой ветерка, они перламутром на солнце блистают, гордятся красою, качаясь слегка. Под белым покровом дома и сараи, чуть-чуть с теремками похожи теперь, от сказочных грез отказаться едва ли мы сможем, ты в зимнюю сказку
поверь. В картине Шишкина закрыта мудрость, тайна, лесная глушь, деревья все в снегу. Среди стволов пробился свет нечаянно. Волнение удержать я не могу. Из этой хмурой чащи, столь заснеженной, жду появления сказочных существ. Фантазии и страхи неизбежные таинственно внушает зимний лес. Ион, мостик. Зима, простор кругом безбрежный, в снегах деревня утонула вдалеке. Вот мостик, ветхий, средь кустов прибрежных, деревья все почти без листьев, налегке. А люди все торопятся куда-то, им зимней сказкой любоваться не досуг, они в трудах с восхода до заката, и речка тоже все спешит, спешит на юг. Пригорок снежный солнце осветило, в его лучах порозовели облака. Все так свежо, так празднично, так мило, и ностальгия сердце жмет слегка. Чудесный вид — это рядом с нами. Околдовали чудную красою морозный день и солнце яркий диск. Лучи расходятся короной золотою, шлют перламутр в небесный аметист. В деревьях, в ветках синева повисла, вдали дома безудержный простор. В раздумьях много мудрости и смысла, в реальность возвращает лишь забор. Родимый край. Мечеть возвышается к синему небу. За ней льется солнце, божественный свет. Как птица свободной взлететь тоже мне бы, но крыльев широких в реальности нет. Есть только душа, что к полету стремится. Есть радость от зимней блестящей красы. Вот иней на ветках древесных искрится, а там вдалеке серебрятся кусты. Родное село сердцу дорого, мило, его никогда и нигде не забыть. Пусть дни, даже годы проносятся мимо, родимый свой край будем вечно любить.